про головне. Опять же повторю, что действительно и резервы противник подтягивает. Могут ли украинцы использовать эффективно дальнобойное оружие? Иногда для этого необходимы тренировки, которые мы и проводили. Есть ли у них возможность поддерживать это? Это то, над чем мы работали. Является ли это частью эффективной стратегии? Мы будем прислушиваться к нашим украинским партнерам, и вот в преддверии этого визита Блинкина Американский институт изучения войны опубликовал интерактивную карту, где указаны 225 военных объектов России, которые находятся в пределах досягаемости тех самых ракет-атакам. Не исключено, что американцы передадут свои ракеты Джасом, а, причем, если передадут в усиленной версии Extended Range с дальностью под 960 километров, это могут быть серьезные проблемы. И у американцев есть большая тройка а, так называемых ракет, которые в связке должны преодолевать наш комплекс ПВО. Это ракета ХАРМ, которая бьет по радарам Украины, ее, ее уже используют. Это ракета МАЛТ, обманка вот, или ловушка, она создает радиолокационную такую зону. МИХ они тоже используют тоже используют. Остается только Джасом, который должен идти под прикрытием двух этих ракет. И судя по тому, что э, компания Raytheon Technology получила заказ на производство новых этих ракет со складов, значит, какая-то часть уже уехала в Европу и не исключено, что скоро появится на Украине. И опять же, в дополнение F-16 является идеальным носителем для этого типа ракет, сопряжения бортовых систем. Вот, поэтому понимаем, что они не упустят возможности это испытать и где-то нас уколоть. А вот как мы среагируем? А сможем ли мы, как хуситы, где-то нанести им болезненные удары? Ну, будем, будем наблюдать. Ну, большой вопрос. Хотя надо как-то продумать. То есть, все-таки реально-то, ну, а что мы собираемся делать-то? Хороший <связываем> вопрос. я Сбивать наша... беспилотники? В... Ну, окей. Но они же бьют вглубь нашей территории. Долбануть вглубь их территории, нанести удар... По военным базам американцев за пределами США не сами, а руками тех, у кого они давно чешутся, предоставят им все необходимое вооружение. То есть, что сделать? И вот когда они там все радуются, Блинкин сламми, этим самым министром иностранных дел Британии э, по сути дела дают понять, что вот они едут в Киев, чтобы громогласно объявить о разрешении со стороны США и Лондона официальном разрешении бить вглубь Российской Федерации. Вадим Рудович, вы в своем. Репортажи с фронта очень емко отметили, что беспилотники стали новым лицом войны. Действительно, буквально за год характер настолько сильно поменялся. Я просто проведу статистику. Одно из подразделений спецназа, они проводят для себя анализ, какие, какое количество, каких средств у них является лидирующими по поражению противника, если в прошлом году лидером были Птуры. Дистанционные. вот и FPV дроны были на третьем месте после артиллерии. То сейчас FPV дроны занимают 86 процентов. Потом идет артиллерия, а птуры уже где-то на на третьем месте и далее. То есть цифры просто запредельные становятся. Мы уже с вами в эфирах обсуждали, что снайпера начинают становиться группами обеспечения безопасности расчетов FPV вот на 360 градусов, потому что растут технологии и сейчас происходит качественный скачок технологий по FPV-дронам на Украине. Мы видим, что там сейчас находятся практически все представители крупных IT-компаний. То есть Google значит, и все остальные, они делают военные подразделения, как бы не связанные, начинают отрабатывать технологии искусственного интеллекта. Они вот там взрослеют. Происходит взросление, потому что этот продукт потом можно продавать во всем мире. Весь мир сейчас начинает качественное переоружение вооруженных сил, потому что обычный танк, который стоит там, десятки миллионов долларов, он уже, это, это мишень очень дорогая, нужно перерабатывать, а то и вообще другую конструкцию. Но по некоторой информации, американцы разместили заказ на 2 миллиона сейчас различных типов беспилотников, понимая, что это, это снаряды и патроны будущего. Противник будет это постоянно наращивать. Я напомню, просто когда м, западная пресса писала, что украинская армия все, пала, значит ничего не будет, произ... Зашла Курская операция. Причем, с одной стороны, были статьи, что они больше воевать не, могут, не могут, надо переговоры. Курская операция. Сейчас мы видим вот точно такой же. Владимир Владимирович отметил, говорит, как по команде. Все пишут, что просто упадническое настроение, воевать негде. Да, но только резервы почему-то накапливаются на юге. Комуникувати питання щодо Криму. Під час Кримської платформи з нами Марія Томак. Пані Марія, вітаємо вас. Доброго дня. Просимо корот... підсумувати. учора. Дуже багато важливих для України так людей і важливих і впливових і власне про підсумки такі короткі. Просимо вас. Так, дякую за цю можливість. Ну справді головне це те, що кримська платформа відбулася. І ми завжди говоримо про те, що звісно саміти кримської платформи самі по собі не можуть зайняти Криму, але вони створюють для цього необхідні передумови. Так і першою такою передумовою є власне консолідація навіть на вербальному рівні зусиль міжнародних партнерів. Зрозуміло, що в останні кілька років ця риторика, яка звучить на саміті кримської платформи, стала значно більш такою мілітаризованою, так що ми абсолютно вітаємо і. Що для нас є пріоритетом зараз, так в порівнянні з першою кримською платформою, яка ну більше в такому дипломатично-політично-дипломатичному руслі а, звучала. А, і звісно, цього року у нас дуже потужний справді склад учасників після початку повномасштабного вторгнення. Це було проблемою. Хочу нагадати, наприклад, 2022 рік, коли до Києва для фізичної участі в саміті кримської платформи приїхав тільки президент Дуда, президент Польщі, за що ми неймовірно вдячні. Але цього року ми бачимо, ну тобто світові лідери, фактично, так представники держави, держав, які є світовими лідерами, також наші дуже вірні. Ні, найближчі союзники країни Балтії, зокрема, і Хорватія, Чехія, тобто ті, хто найближче відчувають найбільше російську загрозу, скажімо так, на собі. А ми говоримо про те, що було більше 60 учасників, оскільки саміт знаєте трошечки привідкрию, можливо. За кулісся це дуже непростий процес організації. Там до останньої хвилини підтверджується участь певних країн. Там онлайн звернення надсилається, обідозверння надсилається або онлайн участь. І для того, щоб все звести до купи, потрібен певний час. Але ми говоримо про і озвучити конкретну цифру. Ми говоримо про більше ніж 60 учасників. А важливо, що були такі країни, як Аргентина, та і от хочу на це звернути увагу, що це фактично. Це вперше участь Аргентини в Кримській платформі, і загалом латиноамериканської країни останнім часом справді стали більш інтенсивними спроби України активніше спілкуватися з країнами, в тому числі Латинської Америки. І я думаю, що це один з результатів такого спілкування. І це є важливо для нас як части... для частини команди, які Рацювала, яка працювала над організацією саміту разом з міністерством закордонних справ офісом президента. Було дуже важливо також показати зв'язок між формулою миру, яка є зараз такою ключовою ініціативою держави, особисто президента Володимира Зеленського щодо. Встановлення миру справедливого, так і триваючого миру, із кримською платформою взагалі підкреслити, що Крим є е, наріжним каменем е, цієї платформи е, перепрошую формули миру. Так що Крим присутній абсолютно в усіх пунктах формули миру. Насправді, і жодна реалізація жодного пункту неможлива без кримського елементу. План Побіду зеленського При цьому все таки є чотири основних пункти. один доповнительний. Речь про удары по центральной России. Не перестает противник и резервы свои перебрасывать, и самоходные артиллерийские установки, и танки пытаются перетянуть через границу. Опять же повторю, что действительно и резервы противник подтягивает.